будем молиться, будем призывать имя Господне на этом месте. Бог верен, и Он среди нас. Бог верен, и Он здесь. Всегда, как об этом говорит Давид, возрадовался я, когда сказали мне, пойдем в дом Господень. Аминь. Возрадовался я. Мое сердце наполнилось радостью, когда сказали мне, пойдем в дом Господень. И мы с тобой в Доме Божьем. Это то место, где мы встречаемся друг с другом, где мы соприкасаемся с Господом. То место, где, хотя я понимаю, что Бог, Он везде сущий. Это то место, где мы с вами, будучи церкви, решили собираться и вместе поклоняться Богу. Аминь. Просто давайте сейчас прострем свои руки к небесам. Мы будем благословить имя Господа. Мы будем молиться. Будем призывать Его имя, Его благословение на это собрание. Аллилуйя, Господь Бог, спасибо Тебе. Аллилуйя, аллилуйя. О, спасибо Тебе, Господь, аллилуйя Тебе. Кендара баба бололо сория мангамbololo сория габрешиндара багабедебедея. Аллилуйя, Господь, аллилуйя Тебе. Аллилуйя Тебе, Царь царей, мы благодарим Тебя, Ребосиндория Габреси Тарабагабедея. О, Рамасиндория Габреси Телия Габелебелебелебелебелея. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. О, Господь Бог, Господь, мы подготавливаем свои сердца. Мы подготавливаем, Боже, свои сердца для того, чтобы, Боже, мы могли услышать Твое Слово. Для того, чтобы, Боже, мы могли соприкоснуться с Твоим присутствием. Для того, Господь, чтобы во время поклонения мы могли от сердца поклониться Тебе. Господи Боже, мы славим Тебя. Господи Боже, мы смиряемся пред Тобою. Господь Бог, мы сокрушаемся в своих сердцах пред Тобою. И мы открываемся, мы просим, Боже, прости нас каждый грех. Прости, Господи, все наши грехи. Омой нас своей кровью. Очисти нас, Господи Божий. Омой нас и очисти нас от всякого беззакония. Омой нас и очисти нас, Господь Божий, от всякого бунта. Омой нас и очисти нас, Боже, от всякой неверности. Омой нас и очисти нас, Боже, от всякой лжи. Омой, Господь, очисти нас, Господь Божий, от всякой нерешительности. Омой и очисти нас, Господь Божий, от всякой неправды. Омой и очисти нас, Боже, от всякого недоверия Твоему Слову. Господи Боже, мы благодарим Тебя. О, мы нуждаемся в Тебе сегодня. Господь, наполняй наши сердца. Господь Бог, наполняй нас. Господь Бог, наполняй нас. Мы смотрим на Альфа и Омега. Мы смотрим на веткими днями. Мы смотрим на наш духовный Мелхиседек. О, мы смотрим на Тебя, Господи Боже. Наш ходатай. Мы смотрим на Тебя. Мы благодарим, что Ты поднимаешь новое поколение верующих, которые смогут призвать огонь с неба. Новое поколение или мужей веры и жен веры. Ты поднимаешь новую армию верующих, которые верой живут, которые уповают на Бога, которые полагаются на Бога, которые творят великие чудеса, которые силой Бога будут творить чудеса Божьи. Благодарим за помазание, за что-то новое, за новый ветер в церкви, за ветер веры, за ветер чудес. Мы благодарим за это время, которое Ты создал, за то, что Ты поднимаешь свою церковь, Ты поднимаешь верующих, Ты оживляешь их. О, пусть жизнь Божья в церковь. Пусть жизнь Божья в церковь. Жизнь Божья, жизнь Божья, жизнь Божья, жизнь Божья. Господь Бог, жизнь Твоя. Благодарим Тебя, Господь. Благодарим и славим Тебя. Аллилуйя. Аллилуйя. Во имя Отца и Сына и Духа Святого. Аминь. Слава Богу. Я просто хочу сказать, послушай. Я не знаю, возможно, ты хромаешь духовно. Возможно, уже силы уже на исходе. Возможно, не хватает бензина у тебя, чтобы, вот, как бы казалось бы, послушай. Послушай, заправься у Бога. Иди на заправку. Иди к Богу, заправься. Опять, прими Духа Святого. Не падай духом. Не падай духом. Знаете, мы вышли из Египта, но мы еще не дошли.
Мы на пути. И цель дьявола, цель противника какой? Чтобы дать тебе разочарование. Чтобы ты разочаровался. Но послушай, если ты остановишься, он тебя добьет в пустыне. Цель его добивать. Поэтому филистимляне и амаликитяне все, что они делали? Они шли, они следили за в окрестных городах. Что они делали? Когда они вышли из Египта, это колонны, так скажем, те, которые оставались, их просто добивали враги. Ты должен пойти в одну ногу с колонной. Не идти с твоей скоростью. Если они идут 10 км в час, ты будешь идти 2 км в час, через время разрыв будет большим. Ты опоздаешь, тебя догонят. Иди тем же темпом, как идет церковь. Иди той же скоростью, как мы идем вместе. Тогда мы будем сильны вместе. Когда мы будем чувствовать друг друга вместе, тогда мы сможем отражать стрелы лукавые, которые направлены против тебя. Потому что когда я замечу, что есть стрелы, которые против тебя, я смогу за тебя постоять. Ты сможешь за меня постоять. Но если ты там остался, или я где-то остался там далеко, как ты узнаешь об этом, что я там остался, что меня там добивают? Ты не узнаешь об этом. Поэтому важно быть в народе Божьем, среди народа Божьего, чтобы противник, он не добил тебя, чтобы он не добил меня. Мне нужно быть с вами. Тебе нужно быть тоже с нами. Мы должны быть вместе друг с другом. Мы все люди. Есть времена, когда мы устаем. Великий Моисей, он поднимал руки. И Иисус Навин одолевал там в равнине, в долине. Но он тоже человек, он уставал какое-то время. Нужно, чтобы Ори и Арон приходили, поддерживали руки. Мы должны быть друг для друга, Ором и Ароном. Кто-то ослабел, поддержи руки. Я ослабел, поддержи меня. Ты ослабел, я поддержу тебя. Мы должны быть Ором и Ароном друг для друга, потому что мы люди. Есть разные времена в христианской жизни. Моисей, который был как бы прообразом Христа, он прошел это. И Иисус Христос, Сын Божий, в Гефсимане. И вот он попросил, пожалуйста, поддержите меня, хоть час побудьте со мной, пободрствуйте. И есть времена, когда ты понимаешь, что ты сам не можешь сражаться. Ты понимаешь, что тяжело, трудно. Но послушай. Есть твои братья, есть твои сестры, которые могут за тебя молиться. Поэтому, когда ты дома молишься, не всегда молись за себя, всегда вспоминай кого-то другого. Не достаточно, потому что он тебя просил. Возможно, он тебя не просил, но вспомни, молись за кого-то в церкви. Не только за себя молись, потому что ты не знаешь, что он проходит. Возможно, как раз в этот момент твоя молитва ему очень нужна. Возможно, как раз твоя молитва ему как раз, кстати, очень нужна, ты не знаешь. Не всегда жди, что я подошел, скажешь, пожалуйста, брат Костя, знаете, брат, мне нужно помолись за меня, поддержи меня. Да нет. Есть такой брат, знаешь, есть брат, есть пастор, я за него помолюсь. Есть брат Константин, я за него помолюсь. Есть брат Мартин, я за него помолюсь. И так, просто вспоминай, молись об этом. Не нужно ждать, пока он придет к тебе. Есть люди, которые тебе не скажут, что они проходят, такие сражения проходят. Есть разные категории верующих людей. Есть те, которые тебе не скажут. Он будет сражаться, биться, он не скажет. Но тебе не нужно, что он тебе сказал. Просто молись. Посмотри. Этого брата давно не видел в церкви, что такое. Позвони ему. Смотри, как брат приходит, он как-то унили, как-то подошел, как дела. Это нормально, все, но ты чувствуешь, что унили. Не надо напрягать его. Хорошо. Он тебе не говорит, ты чувствуешь, что это то. Иди дома, молись за него, возьми пост за него, даже об этом ему не говори. Но мы должны друг друга поддерживать. Таким образом, мы держим эти угли вместе горячими. Угли горят, когда они вместе. Я еще помню в Красном Луче, когда я жил в Красном Луче, мы топили дом углем. Знаете, ты берешь эту жужжалку, выбрасываешь, берешь жужжалку, выбрасываешь, приходишь, надо, то есть там говорит, если там уже остылось, бесполезно. Но пока что там еще горит, ты можешь взять другой угол, туда бросать, чтобы вместе. Вот о чем речь идет. Если кто-то не горит,
On ne peut pas dire tam qui dit lui gariat, on touche pas de garit. Nous si on est garit, on rejette si il y a pas de tam qui dit gariat, touche na, on pas merknet. Peut-être ici tam qui dit gariat. Ici, je suis tout pas passe. Je suis déjà ici, tu ou je na chinese plate. Nous sommes bon à piat, agon, oh à piat, tu crasses une star frère. Ici est religiozne gordost, mешает некоторым старым верующим признавать, что они давно в отступничестве. Признать, что давно я ничего не переживаю. Я уже Бога не переживаю, даже не молюсь, у меня даже не жизни нету, у меня ничего не чувствую. Нет, надо держать марку держать. Мы держим марку. Перед кем? Мы держим марку, послушайте. Марка тебя не спасет. Марка, эту, которую ты держишь, я держу, она тебе не поможет. Будь искренним, признайся кому-то. Извини, я уже месяц-два, вообще никаких молитв, вообще ничего нету. Что мне делать? Тогда это тебе поможет. Тогда только, если ты спрашиваешь, тогда будь готов принимать и делать то, что тебе скажут делать. Религия убивает. И, хорошо, некоторые из старожилцев верующих нету уже, кроме облика, что я христианин давно или христианка давно, чего там совсем нету ничего. Он просто въезжает на привычку. По накатанной, как сказать, колея, которая есть. И еще инерция какая-то есть. Но жизни там уже нету. Божьего, именно вот духовного такого там нету. Черпать там ничего, там болото. Будешь пить от этого, ты и сам потом еще будешь, как называется, заразиться еще. Там уже болото, там жизни нету. Там какая-то вода осталась, она уже воняет, эта вода. Потому что она не течет. Жизнь там нет в этой воде. Болото там образовалось. И там, где болото, там жабы. Мы должны понимать, святые, что жизнь Божья должна быть в тебе и во мне. Жизнь Божья, не просто религиозность, не просто я приехал, я христианин, я тут живу давно христианин, я пастор церкви. Какая разница? Есть жизнь Божья в тебе или нет? Авторитет не спасает. Спасает реальные отношения со Христом. И именно это помогает. Поэтому, дорогая церковь, давайте мы с вами на самом деле будем понимать это. Будем стремиться оживлять свои отношения со Христом. Будем стараться быть живыми. Я не говорю, что я не осуждаю тебя, не осуждаю себя. Нет, я просто говорю, если это есть, ну не стесняйся, мы все люди. Подойди кому-то, извини, брат или сестра. Точно, ты сегодня говорил обо мне, уже ноль. Я уже в минусах, а не то, что ноль. Пожалуйста, мне нужен буксир. Побуксуй меня, пожалуйста, потяни меня. Никак, мне потяни. Святые, это истина, это правда. И не обязательно пойти к пастору. Найди брата, которому ты доверяешь. Нет разницы, сестру, которой ты доверяешь. Речь не о пасторе. Но с кем ты можешь помолиться, с кем ты можешь, я не знаю, но найти какую-то точку соприкосновения. Но не найди слабее себя. И хуже себе сделаешь. Не найди слабее себя. Потому что для того человека ты авторитет. Он тебе точно не сможет помочь. Найди тот, который возможно, ты думаешь, он может сейчас мне помочь. Он как-то вольнее. Он на гребле вольнее. Он сейчас просто у него масс. Все идет. Духовно. Ты чувствуешь, что иди к нему. Иди к ней. Попроси. Но нужно это делать. Нужно это делать. Давайте не позволим, чтобы религия не убила нас. Чтобы религия не убила нас. Аминь.
les anges prosternés. Tu es assis à la droite du Père. Oh Jésus, Jésus, merveilleux nom, qui est semblable à toi, ô Dieu. Jésus, merveilleux nom, est digne d'hommage. Captivé par l'éclat de ta beauté, nos voix s'élèvent pour te rendre gloire. Oh Jésus, Jésus, merveilleux nom, qui est semblable à toi, oh Dieu. Oh Jésus, Jésus, ton précieux nom, digne d'hommage. Merveilleux nom, Jésus, merveilleux nom, qui est semblable à toi, oh Dieu. Oh, Jésus, ton précieux nom, est digne d'hommage. Oh Jésus. Consolateur, divin rocher, libérateur, précieux de la paix, Dieu créateur, Fils bien-aimé, Roi serviteur, Seigneur couronné, commencement, ultime fin, soleil levant, étoile du matin, Dieu tout-puissant, Dieu trois fois saint, Sauveur vivant, Maître souverain. Сравниться с тобою, Бог. Иисус, истинное имя, достойно почтения. О, Иисус, Иисус, дивное имя, кто же сравнится с тобою, Бог? Никто не сравнится. Иисус, сильное имя, достойно почтения. Лишь Ты достоин, Господь, ведь Ты Бог богов, Ты Бог чудотворный, Господь, Ты верен своему слову, Господь. Вчера и сегодня во веки тот же, Господь. Ты Бог, который победил смерть, Ты Бог, который восстал из мертвых, Господь. И Твой Дух, Он сейчас в нас, Господь. С Тобой мы все сможем, Господь, ибо Ты в нас, Ты через нас, Господь. Бог сильный, Бог чудотворный, верный в слове, Царь всемогущий, Наш Бог, вот кто Ты, наш Бог. О, Господь. Бог сильный, Бог чудотворный, верный в слове, Царь всемогущий, наш Бог, вот кто Ты, наш Бог. Бог сильный, Бог чудотворный, верный в слове, Царь
всемогущий наш Бог, вот кто ты, наш Бог. Ты сильный Бог. Бог сильный, Бог чудотворный, верный в слове, Царь всемогущий наш Бог, вот кто ты, наш Бог. Бог сильный. Бог сильный, Бог чудотворный, верный в слове, Царь всемогущий наш Бог, вот кто ты, наш Бог. Это наш Бог. Бог сильный, Бог чудотворный, верный в слове, Царь всемогущий наш Бог, вот кто ты, наш Бог. Если трудно идти мне, Если трудно идти мне, ты рядом. Если трудно дышать мне, ты рядом. Ты верный Бог, ты не оставляешь. Ты верный Бог, ты не оставляешь. Если трудно идти мне, ты рядом. Если трудно дышать мне, ты рядом. Ты верный Бог, ты не оставляешь. Ты верный Бог, Ты Бог ты не чудный. оставляешь. Бог сильный, Бог чудотворный, верный в слове, Царь всемогущий наш Бог, вот кто ты, наш Бог. это наш Господь. Бог сильный, Бог чудотворный, верный в слове, Царь всемогущий наш Бог, вот кто ты, наш Бог. Только сам Бог сильный. Бог чудотворный, верный в слове, Царь всемогущий наш Бог, вот кто ты, наш Бог. Бог чудотворный, верный в слове, Царь всемогущий. Вот кто ты, наш Бог. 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 Сильный Бог. Бог сильный, Бог чудотворный, верный в слове, Царь всемогущий наш Бог. Вот кто ты, наш Бог. Бог сильный, Бог чудотворный, верный в слове, Царь всемогущий наш Бог. Вот кто ты, наш Бог. Иисус, мы благодарим Тебя за то, что Ты нашел нас, Господь. За то, что Ты нас полюбил такие, какие мы есть, Господь. За то, что Ты с нами, Господь. Спасибо Тебе, Господь. Спасибо за то, что Ты благой Бог. Ты любящий Отец. Ты нас любишь, Господь. Мы Твои дети, Господь. Если трудно идти мне, Ты рядом. Если трудно дышать мне, Ты рядом. Ты верный Бог, Ты не оставляешь. Ты верный Бог, Ты не оставляешь. Если трудно идти мне, Ты рядом. Если трудно дышать мне, Ты рядом. Ты верный Бог, Ты не оставляешь, Ты верный Бог. ты не оставляешь. Если трудно идти мне, Ты рядом. Если трудно дышать мне, Ты рядом. Ты верный Бог, Ты не оставляешь, о, никогда Ты не ты оставишь. не оставляешь. Если трудно идти мне, Ты рядом. Если трудно дышать мне, ты рядом. Ты верный Бог, Ты не оставляешь. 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 О, Ты верный Бог. Ты верный Бог, Ты не оставляешь. Ты верный Бог, Ты не оставляешь. Ты верный Бог, Ты не оставляешь. Бог сильный, Бог чудотворный, верный в слове. Царь всемогущий Наш Бог, вот кто Ты, наш Бог. Ты живой Бог, Ты реальный Отец. Бог сильный, Бог чудотворный, верный в слове, Царь всемогущий наш Бог. Вот кто ты, наш Бог. Он сильный. Бог сильный, Бог чудотворный, верный в слове, Царь всемогущий наш Бог. Вот кто ты, наш Бог. Бог сильный, Бог чудотворный, верный в слове, Царь всемогущий наш Бог. Вот кто ты, наш Бог. Аллилуйя, давайте воздадим славу реальному Богу. Он нас
настоящий Бог. Он здесь сейчас, Господь. Спасибо Тебе, Отец. Аллилуйя. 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 Дайте Богу, сильному Богу, еще больше славы. Аллилуйя. Аллилуйя. Бог, Ты здесь, Ты ходишь среди нас. Тебе хвала, Ты здесь. Бог, Ты здесь, Ты среди нас, Господь. Склоняюсь я перед Тобой. Бог, Ты здесь, Ты ходишь среди нас. Склоняюсь перед Тобой. Бог, Ты здесь, касаешься сердец. Тебе хвала, Тебе хвала. Бог, Ты здесь, исцеляешь нас. Тебе хвала, Тебе хвала. Бог, Ты здесь, Бог, Ты здесь, касаешься сердец. Тебе хвала, Тебе хвала. Бог, Ты здесь, исцеляешь. Ты исцеляешь сейчас, Господь. Лишь Тебе хвала. Ведь Ты Бог сильный, Бог сильный, Бог чудотворный, верный в слове, Царь всемогущий, наш Бог. Бог сильный, Бог чудотворный, верный в слове, Царь всемогущий, наш Бог. Ты наш Бог, Ты сильный Господь, способен исцелять. Бог сильный, Бог чудотворный, верный в слове, Царь всемогущий, наш Бог.
наш Бог, вот кто Ты наш Бог. Если трудно дышать, ты рядом. Ты каждый миг рядом. Каждый миг. Если трудно идти, ты рядом. Ты каждый миг. Если трудно идти мне, ты рядом. Если трудно дышать мне, ты рядом. Ты каждый миг. Вот и всегда с нами, Господь. Ты каждый миг рядом. Если трудно идти мне, Ты рядом. Если трудно дышать мне, Ты рядом. Ты каждый миг рядом. Ты каждый миг рядом. Если трудно идти мне, ты рядом. Если трудно дышать мне, Ты рядом. Ты каждый миг рядом. Ты каждый миг рядом. Если трудно идти мне, Ты рядом. Если трудно дышать мне, Ты рядом. Ты каждый миг рядом. Ты каждый миг рядом. Каждый миг. О, Иисус, слава Тебе, Иисус! О, слава, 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 слава Тебе! Слава, слава, слава Тебе, Иисус! О, аллилуйя! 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 Ты каждый миг. Ты каждый миг рядом. Бог сильный. Бог сильный. Да, да, Господь Иисус! Благодарим Тебя, Господь! Благодарим Тебя, Господь! Благодарим Тебя, Господь! Благодарим Тебя, Господь! Да, Господь! Спасибо Тебе! Благодарим Тебя, Господь! Nous te remercions. Благодарим Тебя, Господь! Nous te remercions. Благодарим Тебя, Господь! Nous te remercions, Seigneur. Alléluia. Благодарим Тебя, Господь! Nous te remercions, Seigneur. Вот кто Ты наш Бог. Вот кто Ты наш Бог. Иисус. Вот кто Ты наш Бог. Ты целитель. Вот кто Ты наш Бог. Иисус. Чудотворный. Кто Ты наш Бог. Oh Jésus. Благодарим Тебя, Господь, за Твое присутствие. Nous te remercions, Seigneur, de ta Спасибо Тебе présence. за Твое прикосновение, Merci pour ta touche. за Твое обновление для каждого из нас. Et ton renouvellement pour chacun d'entre nous. Мы на самом деле предстоим пред Тобой. Nous sommes en réalité devant toi. И мы осознаем Твое величие и Твое могущество. Et nous reconnaissons ta grandeur, mon Dieu, mon roi. Спасибо Тебе. Merci. Спасибо Тебе, Господи Nous Боже, te remercions, Seigneur Dieu, что Ты принимаешь нас, que tu nous reçois tel Ты que nous sommes прощаешь нас, et que tu nous pardonnes Ты nos péchés. милуешь нас. Tu nous fais grâce. Господь, спасибо. Seigneur, merci. Мы любим Тебя, Nous t'aimons и мы нуждаемся в et Тебе. nous avons besoin de toi. Спасибо Тебе, Господь. Merci, Seigneur. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Аминь. Amen. Аминь. Дайте Богу славу. Аллилуйя. Acclamons de nos gloires. Прославление большое спасибо. Пусть Бог вас благословит. Дайте Богу славу за них, пожалуйста. Пусть Бог вас благословит. Аллилуйя. Alléluia. Иисус на троне.
Спасибо большое, пожалуйста, присаживайтесь. Asseyez-vous s'il vous plaît. Аллилуйя. Слава, слава, слава Богу. Пожалуйста, садитесь, братья и сестры. Asseyez-vous frères et sœurs. Церковь Nous avons dit призвана служить в трех направлениях. que l'Église est appelée à servir dans 3 directions. Эта церковь призвана служить миру. L'Église est appelée à servir le monde. Церковь призвана служить верующим людям. L'Église est appelée à servir des personnes chrétiennes. И церковь призвана служить Богу. Et l'Église est appelée à servir Dieu. На самом деле, вот это три направления. En réalité, ce sont ces 3 directions. И если ты и я, мы это правильно поймем, то есть если мы сможем делать расклад, каждый на своем месте, Et si toi et moi nous comprenons cela de façon comme il se doit, on doit mettre chacune de ces choses à sa place, то наша христианская жизнь, она будет сбалансирована, она не будет странной, она не будет какими-то рывками, такими как-то непонятными. notre vie chrétienne sera balancée, elle ne sera pas étrange. Мы с вами уже прошли то, что мы говорим, служить миру. Nous avons déjà vu avec vous ce qu'on dit servir le monde. Аминь. Amen. То есть, когда церковь служит миру, то есть служение миру. Quand l'Église sert le monde, sert les nations. И мы можем пойти на этот слайд, который служение миру, есть у вас там. Nous allons voir servir le monde, servir les nations. И хорошо, в служении миру Dans servir les nations, le monde, мы можем там что заметить? nous pouvons remarquer là-bas, Это когда церковь выходит из своих стен. c'est quand l'Église sort de ses murs. И мы призваны, как церковь, выйти из своих стен. Nous sommes appelés comme Église à sortir de nos murs. Потому что очень часто мы, церковь, мы как верующие, мы ждем, пока мир придет. Мир имеется в виду люди из мира, сами придут. Нет. Мы призваны идти в мир. Parce que nous sommes habitués comme Église à attendre à ce que le monde, les nations viennent à nous. Non, nous sommes appelés à aller vers les nations, vers le monde. Потому что Иисус сказал, идите по всему миру. То есть вы идите по миру. Et Jésus a dit, allez dans toutes les nations, vous allez dans le monde. И я убежден, что Иисус не ошибся, говорит так, сказав так. Je suis convaincu que Jésus ne s'est pas trompé en déclarant cela. Поэтому, как церковь, Voilà pourquoi comme Église, мы выходим из своих стен, из своих привычной обстановки. nous sortons de nos murs, nous sortons de nos habitudes que nous sommes habitués И мы идем в этот мир. et nous allons dans ce monde. Не чтобы стать как мир, C'est pour ne pas devenir comme le monde, но чтобы попытаться изменить мир силой Бога. c'est pour essayer de changer le monde avec la puissance de То есть Dieu. мы идем в мир с проповедью Евангелия. Nous allons dans le monde avec la prédication de l'évangile. Аминь. Amen. И мы делаем, как Иисус делал. Et nous faisons comme faisait Jésus. Иисус шел со словом и с хлебом. Jésus est parti dans le monde avec la parole et le pain. Поэтому мы также идем и проповедуем. Voilà pourquoi nous allons également nous apporter la Но также prédication. церковь призвана иметь социальное служение или же благотворительность. L'Église est également appelée à avoir des œuvres sociales ou bien caritatives. Аминь. Amen. Вот это, когда церковь миру служит, каким путем? Первое, это через проповедь Евангелия. Второе, когда у нас есть какие-то социальные программы, какие-то социальные служения, мы именно то, что не касается верующих, то, что мы делаем по отношению к тем, которые еще не уверовали. Et ça, c'est la manière dont l'Église sert le monde. Un, c'est avec la parole de Dieu. Deux, avec les œuvres sociales et caritatives. De cette façon, nous servons des personnes qui ne sont pas des chrétiens. Допустим, Sont Иисус, concrètes. Jésus, Он проповедовал. il a porté la prédication. Но когда люди были голодные, Et quand les gens avaient Иисус, faim, когда Он их, не просто словом, Он взял хлеб, Он накормил их хлебом. il y a eu des situations quand ils avaient faim, il n'a pas juste donné la parole, mais il les a nourris avec le pain. Аминь. Amen. И ты и я, как церковь, Et toi et moi, comme мы Église, призваны к этому. nous sommes appelés à cela. Мы призваны к этому также. Nous sommes également appelés à cela. Не только молиться за людей. Pas juste prier pour des personnes. Когда, допустим, наша молодежь было время, я верю, что Бог даст, и мы это пятое служение возобновим. Когда они шли, они встречали, как, ну, тут не надо оскорблять личности, людей без места жительства. Et ici, il y a eu un temps contre notre église, les jeunes allaient aider les gens qui étaient sans résidence précise. Значит, знаете, мы как-то там готовили
i knim kadili i razdawali im. Nous avons préparé des choses à manger et nous sommes partis, on les Eta partageait. правильно. C'est une bonne chose à faire. Эта церковь выходит из своих стен. Parce que l'Église sort de ses Из своего murs привычного уклада жизни. par rapport à ce que l'Église est habituée à faire dans ses И мы églises. должны молиться, чтобы иметь это состояние, идти к людям. Nous devons prier pour avoir ce zèle et aller vers le monde. Но это они немножко допустили. Они сказали, хорошо, вы можете иногда. Bon, ça, ils ont permis, ils ont dit, bon, vous pouvez le faire de temps en temps. Знаете почему? Vous savez pourquoi? Потому что это касается местных больше. Parce que ça touche plus ceux qui sont sur Потому place. что мы не делаем вне, то есть остается здесь, поэтому... Parce que nous ne faisons pas à l'extérieur, mais cette aide demeure ici à l'intérieur. Поэтому это то, что церковь должна служить миру. И церковь, которая закрывается только при себе, через время она вымирает. Et c'est de cette façon que l'Église doit servir le monde. Et une Église qui se ferme en elle, avec un certain temps, elle va se fermer. Заметьте, даже дома Remarquez, même à la maison, у вас есть привычный уклад жизни. vous avez vos habitudes à la maison, В семье. dans la famille, И рождается ребенок. et qu'il y a un enfant qui naît. Вы понимаете, вот когда ребенок рождается, жизнь возвращает, опять кипит жизнь в этой квартире, опять или в этом доме. Et quand il y a un enfant qui naît dans cette maison, la vie commence à bouillir. Это как церковь. C'est comme l'Église. В церкви должны быть новорожденные, À l'Église, il doit y avoir des nouveau-nés, чтобы жизнь всегда была. qu'il y ait toujours la vie. Когда нет жизни, Quand il n'y a pas la vie, когда то же самое долгое время, quand c'est toujours la même chose depuis longtemps, верующие начинают, как Библия говорит, снедать друг друга. les chrétiens, comme dit la Bible, commencent à se manger. То есть, вот, когда нового ничего нету, Quand il n'y a rien de nouveau, внутри церкви, à l'intérieur de мы l'Église, начинаем замечать, твоя прическа мне не нравится. nous commençons à remarquer, toi, ta coiffe là, je Ты n'aime pas. скажешь, пастор, у меня кот прическа, а у тебя вообще ничего нет. Je dis, pasteur, moi j'ai quelque chose, mais toi, tu n'as rien. То есть мы начинаем друг другу, вот, Nous commençons à regarder les uns les autres et à trouver des défauts. тут у нас нет системы домашних групп. Допустим, в Украине, где я был, там были домашние группы. Ici, nous n'avons pas le système d'avoir des groupes de prière dans des maisons, mais en Ukraine, dans l'église là où j'avais, il y avait ce genre de système. Иногда группа такая уже собирается, уже те же самые, знаете, они уже друг друга знают, все анекдоты рассказали, ну, в кавычках. Все знают уже. Parfois, ces groupes de prière de la maison, ils connaissaient déjà tous les anecdotes, ils se connaissaient déjà parce qu'ils sont là depuis longtemps. И там кто-то очень слабый, кто-то ну, духовный, кто-то там не очень, ну, уходят, знаете, как-то привычная жизнь. Et là-bas, il y a d'autres qui sont spirituellement un peu moins forts, d'autres un peu, mais ils viennent quand même. Стоит кому-то покаяться Mais s'il y a quelqu'un qui donne sa vie au Seigneur и попадет в эту домашнюю группу. et qui vient dans ce groupe de prière de la Даже maison, тот, который вы думали самый слабый, même celui qu'on pensait qui était le plus faible, увидишь, он, знаешь, Бог, такой Бог, il commence à parler à ceux qui viennent de donner sa vie. Tu sais, Dieu, c'est ce genre de Dieu. Бог помогает. Dieu aide. То есть все каким-то образом хотят заботиться о маленьком ребенке, чтобы не умер. Et tout le monde fait de sorte à s'occuper de celui qui vient de donner sa vie au Seigneur pour qu'il ne puisse pas mourir. И таким образом жизнь Et возвращается. de cette façon, la vie И он revient. начинает жить. Он понимает, что оказывается, я могу тоже кому-то послужить, оказывается, я тоже что-то имею. Et cette personne qu'on pensait qu'elle était faible commence maintenant à vivre, commence à servir. Il se dit, ah bon, je pouvais servir une personne aussi. Оказывается, что у меня тоже что-то есть, которое я могу дать. Il savait que moi j'avais quelque chose que je pouvais aussi donner. Поэтому церковь должна идти в мир, чтобы были люди из мира, которые приходят. Voilà pourquoi l'église doit aller dans le monde pour qu'il y ait des gens qui sont dans le monde qui vont venir dans l'église. Это поддерживает жизнь. Ça soutient la vie dans В l'église. нормальной семье, когда ребенок рождается, Dans une famille normale, quand il y a un nouveau-né, это радость, c'est une joie, забота. c'est s'occuper de lui. И уклад даже меняется, уклад жизни даже меняется. Et la manière de fonctionner dans la maison même change. То есть в этой семье, в этот дом жизнь пришла. Dans cette maison, dans cette famille, il y a la vie qui est venue. И эта жизнь, Et cette vie, не как они жили теперь. c'est pas comme ils vivaient Они все avant. делают для того, чтобы сохранить эту новую жизнь. Ils vont tout faire pour protéger cette nouvelle vie. Вот к чему церковь. Voilà de quoi est appelée l'église. Поэтому мы идем с проповедью. Voilà pourquoi nous allons avec la prédication. И мы идем также другой рукой с хлебом. Nous allons aussi dans l'autre main avec le Мы pain. помогаем. Nous aidons.
Amen. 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 Poeta muti iya. Voilà pourquoi toi et moi, Itanasha ni apkadima abiazanas. c'est notre responsabilité Prapave de bat ludiam evangeli. apporter la prédication de l'évangile. Ivetom niet isключение ni для кого. Dans cela, il n'y a pas une exclusion pour qui que ce soit. Это всем нам. C'est pour nous tous. И ищи все возможные пути для этого. Trouve toutes les possibilités pour cela. Знаете, мы живем в том мире. Vous savez, nous vivons dans un monde. Грек делает вид, что мы не знаем социальные, как его, социальные сети, да? Сети. Le péché fait que comme si nous ne connaissions pas les réseaux sociaux. Это обман. Ça, c'est un mensonge. Одно из дверей, которые мы можем войти в любую квартиру, это социальные сети. Une des portes par lesquelles nous pouvons rentrer dans n'importe quel appartement, ce sont les médias sociaux. И этим тебя не арестуют за воровство. Et pour ça, on ne va pas t'arrêter За parce que tu as внедрение в volé. чужую квартиру. Du fait que tu es rentré dans une maison qui ne t'appartient pas. Через Facebook, через все. Эти люди заходят. Au travers de Facebook, au travers de ces réseaux sociaux, les gens peuvent rentrer dans d'autres maisons. К великому сожалению, христиане, мы мало используем эти сети. On remarque que les chrétiens, malheureusement, nous utilisons moins ces réseaux sociaux. В то время как мир очень сильно это использует. En même temps, quand tu vois que le monde utilise cela de façon active, Мир знает, как это использовать. le monde connaît comment les Не-не-не, utiliser. верующие используют. Non, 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 les chrétiens, ils les utilisent. Только чтобы зайти посмотреть на фотографии какие-то чужие. И, знаете, плохо на Фейсбуке, что это не раньше, как было раньше, были одноклассники. Если ты зашел, видно, кто зашел. В Facebook не можешь видеть, кто к тебе зашел. Les chrétiens utilisent Facebook pour aller voir les photos. Bon, maintenant, qu'est-ce qu'ils font? Ils peuvent aller voir les photos. Чтобы следить за чужими страницами. C'est pour regarder d'autres feuilles, d'autres pages pour regarder qu'est-ce qu'ils Зашел к font. тому, а что там у него нового? Tu rentres chez lui, qu'est-ce qu'il y a quelque chose de nouveau ici? Tu regardes. Тут что? Tu dis quoi? С кем он тут улыбается? Что за девушка? Avec qui il est? Ça, c'est quelle fille, ça? А, ее сестра, ну Tu dis, слава ah, Богу. c'est sa sœur. Oh, gloire à Dieu. Фу, слава Богу. Oh, Смотришь, gloire à Dieu. это брат. Ah, ça, c'est un Как? frère. Comment? Его отметили эту фотографию, что он там делал? On l'a targué dans cette photo. Qu'est-ce qu'il fait là-bas? То есть, и выходит инкогнито. Не отметили, не жем, как сказать, не лайкнул, ничего. То есть, он вроде как ничего не знает, хотя все знает. Et de cette façon, la personne sort incognito. Il n'a pas like la photo. On fait comme s'il ne connaît rien. C'est comme s'il n'a rien vu. Но поймите одно, я говорю за другие верующие, не за нашу церковь. Vous comprenez bien, je parle d'autres Это же не chrétiens. нас тут. Je ne parle pas de nous ici, là. Je ne parle pas de notre У нас église. таких людей нет. Nous n'avons pas ce genre de personnes. Это другие церкви. C'est d'autres églises. Они тоже говорят, это другие церкви. Eux aussi, ils disent c'est d'autres églises. Понимаете? То есть, вот, вместо того, чтобы использовать это как инструмент для распространения Царства Божия, мы это используем как инструмент для шпионажа. Vous comprenez, au lieu d'utiliser les réseaux sociaux comme un instrument pour faire Mais как pousser le шпионы. royaume de Dieu, nous sommes là comme des espions. Мир Le не monde стыдится это использовать. n'a pas honte d'utiliser les réseaux sociaux. Извините, Пасха. Regardez par exemple la Pâque. Что мешает тебе взять какую-то картинку о Пасхе, поделиться? Qu'est-ce qui t'empêche de prendre une image de la Pâque et puis de partager? Ну, я не пойму, или ты христианин, или ты не христианин. Je ne comprends pas. Ou tu es chrétien ou tu n'es pas chrétien. Вы понимаете, то есть есть определенные вещи, Vous comprenez, il y a certaines choses которые так или иначе как бы показывают нашу сущность. qui montrent notre réalité. Зато посмотри, что делимся. Hormis cela, quand nous regardons, qu'est-ce qu'ils partagent? Иногда какую-то фотографию смотришь на грани фола прямо. Parfois, tu vois une photo là, on ne comprend pas. Братья и сестры, мы призваны проповедовать. Frères et sœurs, nous sommes appelés à porter l'évangile. Не только в социальные сети, в жизни. Pas juste dans les réseaux sociaux, même dans la vie. Поэтому проповедь Евангелия Voilà pourquoi la prédication de l'évangile, мы используем различные пути, как мы можем достичь людей. nous utilisons tous les différents chemins que nous avions pour atteindre le monde. И самое важное, Et ce qui est plus important, самое важное, ты и я, toi et moi, мы используем свою жизнь. nous utilisons notre vie. Вот, наша жизнь каждый день. Это самая большая проповедь. Notre vie de tous les jours, c'est une grande prédication. На работе, я не знаю, travail, где и так далее. Это n'importe и есть où. проповедь Et ça, настоящая. c'est vraiment la prédication réelle. Аминь. Amen.
Поэтому это призвание твое, Voilà pourquoi c'est ton appel. это мое призвание, C'est mon appel. чтобы мы с тобой служили миру. Que toi et moi, nous servons le monde. Не будь шпионом, Ne sois pas un espion. служи. Sers. Это бесплатно. C'est gratuit. И так у тебя интернет безлимитный. Mais de toute façon, tu as l'Internet qui est illimité. И так все равно ты заходишь в Facebook. De toute façon, tu rentres dans ce Facebook. Все равно ты заходишь в это, я не знаю, там, чего только нет. Tu rentres dans de ces choses qu'on ne comprend pas là. Инстаграм, там, Instagram. все, я не знаю, там, Snapchat, там, Napchat, там, все Snapchat. вместе, я не знаю. Все равно ты там, ну, каким-то образом, ты проходишь инкогнито. Даже некоторые верующие открывают фейковые, как называется, аккаунты. Лишь смотри, Боже мой, ну, нормальный. Tu rentres de toute façon incognito. Il y a même des chrétiens qui ouvrent des comptes qui sont pas réels pour aller voir, pour avoir des nouvelles. Я чувствую, что я кому-то говорю. Je pense que je parle à Это quelqu'un уже, ici. это именно точно в этой церкви C'est теперь. vraiment dans cette église là maintenant. Это уже другое. Я чувствую, я не Une autre знаю, église. честно, я не Je знаю sens, ничего. je ne sais pas. Даже фейк открывают лишь, чтобы пойти, чтобы, ну, извини, ну, чем ты кормишь свою душу, ну, чем? Это же грязь, это же... Il y a des personnes qui ont des comptes fake pour aller voir. Tu nourris ton âme avec quoi? Ты портишь свою душу грязью. Tu mets tout ce qui est des ordures dans ton âme. Смысл? Quelle idée? Двуличие – это серьезная болезнь. Les personnes qui ont une dualité de personnalité, c'est comme une maladie. Не могу, не хочу назвать, Je ne veux pas appeler, donner un nom à cela. но это серьезно. Еще, когда еще христианин это делает, C'est sérieux, mais surtout encore quand c'est un chrétien qui le fait, задам себе самому вопрос, зачем? pose toi-même la question, pourquoi je le fais? Используй все, что ты имеешь, Utilise tout ce que tu as en tes mains, для того, чтобы приобретать душу. puisse avoir les âmes pour gagner les âmes pour le Seigneur. Я, допустим, знаю людей, Je connais des personnes которые имеют аккаунт, qui ont un compte, не их имя, c'est pas leur nom, но они это используют для проповеди Евангелия. mais ils utilisent cela pour la prédication de l'évangile. Je connais. Я с таким столкнулся. J'ai eu contact avec ce genre de Я personnes. там какое-то видео, ну, мое видео я там писал, и потом человек какую-то вещь написал, J'avais потом я partagé, ответил, j'avais partagé ma vidéo et cette personne a écrit quelque chose et puis j'ai répondu. и человек потом мне пишет, Приск, уже в сообщениях, Приск, я помню тебя, ты был в таком городе, я говорю на TikTok, он говорит, просто для того, чтобы, ну, я из такого города, но я тебе больше не скажу, ты меня знаешь, я тебя знаю, все хорошо, мне нравится твое учение, слушаю, смотрю, все, я просто не хочу сказать, ну, кто я, это просто для проповеди Евангелия. Ну, Et хорошо. la personne m'a écrit dans le contact privé que moi je te connais presque, je suis de telle ville, je connais, j'utilise ce compte qui n'est pas mon nom, c'est pour que les gens ne savent pas, c'est juste pour la prédication de l'évangile. Поэтому, пожалуйста, я понимаю, что это не моя тема, это сегодня Facebook, я не знаю, почему как-то я застрял на этом, у меня другая тема, ну, Je comprends que ce n'était pas ma thème que j'ai préparé pour aujourd'hui de parler de Facebook, je ne sais pas pourquoi je suis là-dessus, ну, наверное, как-то нужно. peut-être qu'on en a besoin. Поэтому, пожалуйста, это Voilà pourquoi je vous en важно, prie. храни свое сердце. Très important de conserver votre cœur. Даже смотри, над чем ты делишься. Если некоторые люди заходят на его страницу, посмотри, ты не поймешь, он вообще что-нибудь о Боге есть или нет. Но зато анекдоты, хоть Regarde ce que tu partages. Il y a d'autres personnes, tu rentres sur sa page Facebook, tu regardes qu'est-ce qu'il partage. De tout ce qu'il partage, là, il n'y a rien de Dieu. Mais il y a beaucoup d'anecdotes. неужели вот, ты думаешь о вечности, да? Ты думаешь тоже о спасении людей. Вот ты только этим, ну, Est-ce как-то que tu- меняй что-нибудь, ну, напиши Иисус Бог, Иисус любит тебя, ну, что-нибудь, это же свободно, ну, Боже мой, творческая свобода, ну, делай что-то. est-ce que tu penses à l'éternité? Est-ce que tu penses à sauver les âmes? Écris quelque chose que Jésus Не t'aime. думай только о себе. Ne pense pas à toi-même. Мир идет в ад. Le monde va en enfer. Ты и я, Toi et moi, мы спасены nous sommes sauvés лишь по той причине, pour juste une seule raison. чтобы помочь другим. C'est pour aider les autres. Чтобы помочь другим. C'est pour aider les autres. Если, Si знаете, если
Есть люди, которые спасутся именно через тебя. Il y a des gens qui seront sauvés seulement au travers de toi. Это так. C'est comme cela. И если ты будешь молчать, Et si toi tu vas te taire, ты пропустишь возможность от Бога получить венец. tu perdras cette possibilité de la part de Dieu de recevoir une couronne. Бог найдет кого-то другого, конечно. Le Seigneur trouverait une autre personne, bien sûr. Зачем, если это для тебя Бог приготовил? Pourquoi, si c'est pour toi que le Seigneur a Библия préparé говорит, cette année? все семя свое вовремя и не вовремя. La Bible déclare sème ta sémence en temps et pas au bon Ибо temps. ты не знаешь, Et какого tu ne sais будет удачный. Tu ne sais pas quelle sémence t'apportera la moisson. То есть проповедуй, ты не знаешь. Есть люди, которым им 5 лет назад, потом через время он вспомнил. Prêche la parole. Il y a des gens qu'on a apporté l'évangile, ça fait 5 ans de cela. Et après, un jour, ils se sont rappelés. И они говорят, показывают в другом месте. Et ils ont donné leur vie à un autre endroit. Donné leur vie au Seigneur dans un autre endroit. Ты возьмешь, думаешь, о, не спасен, ты не знаешь. Tu penses, oh, il n'a pas Как été потом sauvé. Tu ne sais pas. сложилась судьба этого человека. Tu ne sais pas comment la destinée de cette personne s'est faite par la suite. Твое дело и мое дело. Ton travail et mon travail, Сеять слово. c'est juste s'aimer la Мы parole. не спасаем. Nous, nous ne sauvons pas. Ты не спасаешь. Toi, tu ne sauves pas. Не надо людей насильно каять. Il ne faut pas forcer les gens à ce qu'ils donnent leur vie au Seigneur. Не стоит. On n'a pas besoin de cela. Но проповедуй. Mais apporte Дай l'évangile. людям возможность. Donne aux gens la possibilité. Уже Дух Святой работает дальше с этим человеком. Et l'Esprit Saint continuera à travailler avec С cette этим personne, сердцем. avec ce cœur. Покайся сегодня. Qu'il donne sa vie aujourd'hui. Завтра. Pas. Demain. Через год, через два. Après une année ou Мы 2 не ans. знаем. Nous ne savons pas. От нас De nous. дать человеку возможность услышать. Donner seulement la possibilité à la personne de donner sa vie à Тебе Jésus. и мне. Toi et moi. Сколько раз людям пришлось нам слово проповедовать? Combien de fois les gens nous ont apporté la prédication? Неужели ты с первого раза сразу покаялся? Est-ce que tu as donné ta vie directement à la première fois? Возможно, я не знаю. Peut-être, je ne sais pas. Но обычно Mais большинство souvent- как-то это тянет время какое-то. Souvent, ça prend un certain temps. И мы не знаем, Et nous ne savions pas сколько это займет время. combien de temps ça prendra. Поэтому не скупись на проповедь Евангелия. Voilà pourquoi ne ferme pas de ne pas donner la parole. de Проповедуй Dieu. Евангелие. Apporte l'évangile. Также De la même façon, будь человеком, sois une personne который сеет. qui sème. Я не говорю в церкви. Je ne dis pas à l'église. Иногда Parfois, на улице можешь видеть человека, который нуждается. dans la rue, tu peux voir une personne qui est dans le besoin. Иногда дай что-то. Parfois, donne quelque chose. Дай. Donne quelque chose. Ну, бедным не станешь. Tu ne seras pas pauvre à cause de cela. Дай $2. Дай Donne 2 это dollars. $3. Donne 3 dollars. Пастор, я не знаю, вдруг он возьмет, и он пойдет выпить на это. Pasteur, je ne sais pas, peut-être il va prendre, il va aller acheter l'alcool. Вполне возможно. Peut-être c'est possible. Я же не знаю, Je что ne он sais с ним pas. будет делать. Qu'est-ce qu'il va faire avec cet argent? Но иногда я даю, Parfois, и je donne. я не хочу думать, что будет дальше. Je ne vais pas Иногда. penser qu'est-ce qu'il fera avec. Он вечером купит хлеб, Que le soir qu'il или он achète le вечером pain, будет купить бутылку. ou bien le soir il va acheter une bouteille d'alcool. Честно. Когда я вижу, что он стоит, конечно, возле бара, и там стоит, пожалуйста, можно мне, он уже весь красный, и вот, можно мне вот мне хватает на бутылку хлеба, на бутылку хлеба, извините. Конечно, понятно, что вот ты зайдешь сюда. Bien sûr, quand je vois qu'il est devant un bar et qu'il est tout rouge, là, je vois qu'il n'est pas dans une bonne condition. Il demande l'argent pour acheter le pain, mais bien sûr, je vois que c'est pour acheter l'alcool. Я помню, когда тут, я еще не вижу, когда тут было, не здесь были, когда мы были в другой церкви, у пастора Сержа, мы были там была женщина, какое-то время там приходила, там просила очень часто, то есть, ну, милостыни там. Je me rappelle quand nous n'étions pas ici dans l'autre église chez le pasteur Serge, il y avait une femme qui venait souvent pour demander de l'aide. И иногда, когда мы кушаем, Et parfois quand nous mangeons, и она заходит, когда обычно после собрания мы кушали иногда, elle rentre surtout quand nous mangeons après la prédication. иногда, да. Et parfois. Иногда, Parfois, если не juste всегда, parfois. хорошо. Si c'est pas tout le temps. И я помню, однажды мы ей дали, им напишу. Je me rappelle un jour, on leur a donné la nourriture. Какое было мое удивление, ее удивление. Elle était très étonnée et moi aussi j'étais étonné. Как? Comment? Ну, тебе же кушать надо. Mais tu as besoin de manger. Вот, мы собрали тебе кушать. Voilà, on te donne à manger. А деньги можно? Говорит, Dit, извини, est-ce qu'on peut ты de же просил на хлеб. Non, tu as demandé pour le Мы pain. тебе дали больше, чем хлеба. И с маслом тут еще Nous есть. t'avons donné plus de И pain. сверху nous avons колбаса mis le pain. есть там. Et nous avons mis même le saucisson. Вы понимаете, то есть иногда люди берут что-то другое и так далее. Parfois, les gens prennent pour faire autre chose Но avec просто cet argent. имей в сердце иногда возможность помочь. Est seulement dans le cœur la possibilité parfois Я вам d'aider. скажу,
yezani tiema no finansa da posimla uminya yes sono aprile no sumo kaji meses minimum piat 17 20 tak serio ta 20 katuri yes znaju etu sumo ya dayu. Vous savez, j'ai pour moi un certain montant dans mon cœur, 5-10 dollars que chaque mois je donne quelque part. Eta sumo katuri ya dayu nev cerkvi. C'est cette somme que je ne donne pas à l'église, Neverushim. pas les chrétiens. Eta to što mnie vnie cerkvi. C'est ce que je donne à l'extérieur. Kamuta ina voze machine na vilsa kamuta pamogi À tak côté dal. de la voiture, quelqu'un s'est arrêté, aider quelqu'un. E yesto kakata suma toje minya. Il y a aussi une somme pour moi Katuri de abisas na dia verushik. et que je fais pour partager ou bien pour s'aimer pour les chrétiens. Kamuta i cerkvi. Quelqu'un Shota de kupit l'église. blaga savit. Peut-être acheter quelque chose, le bénir. То есть я так вот распоряжаюсь своими финансами. C'est comme ça Это не que говорю мои десятины, потому что это мое, это то, что с Богом. То, что в церкви, я так же это делаю. c'est comme ça que je gère mes finances. C'est pas la dîme, c'est comme ça que je gère. C'est moi avec Dieu. Скажи, пастор, наверное, у тебя очень много. Je dis parce que peut-être tu as beaucoup d'argent. Спасибо за твое исповедание. Merci du fait que tu es en train de faire la prédication. Исповедание. Tu proclames pour moi. Tu proclames cela pour moi, tu le déclares. Я принимаю как пророчество. Спасибо. Je reçois ça comme une prophétie. Merci. Я думаю, что вопрос именно в желании прежде всего. Je pense que la question c'est au niveau du désir seulement. Желание. Le désir. Желание. Le désir. Желание Le должно быть. désir. Аминь. Amen. И второй день мы с вами прошли служение верующим. Et deuxième jour, nous avons parlé de servir les chrétiens. Потому что церковь, кроме того, что мы как церковь, мы призваны служить миру, Vous savez que l'Église, à part que nous sommes appelés à servir le monde, я немножко возвращаюсь, потому что была Пасха, чтобы более имели идеи и вернулись, потом в следующий раз я уже эту тему сейчас скажу. Мы призваны служить верующим. nous sommes appelés à servir les chrétiens. Это звучит странно, как эта церковь призвана служить верующим. C'est vraiment, ça sort d'une façon étrange comment l'Église peut servir les chrétiens. Потому что церковь, мы должны готовить учеников. Parce que à l'Église, nous devons former les disciples. И второе, мы должны служить друг другу. Et deuxièmement, nous devons nous servir les uns les autres. Служить друг другу тем даром, который у нас есть. Servir les uns et les autres avec le don que nous avons reçu. Служить друг другу, когда мы входим в нуждах других братьев и сестер. Servir les uns et les autres quand nous rentrons dans les besoins de l'un et de l'autre, des frères et sœurs. Я не говорю о мире, я не говорю о мире, я говорю о церкви. Je ne parle pas de l'Église, je parle Je parle pas du monde. Je parle pas du monde. Я говорю о церкви. Je parle de l'Église. Библия говорит нам, чтобы мы, чтобы мы продолжали делать добро. La Bible dit que nous continuons à faire du bien. Написано там, наипаче своим по вере. Il dit surtout vos frères dans la foi. То есть, оказывается, даже Библия говорит, Vous savez, même la Bible déclare, Бог, Он всех людей любит. Dieu aime tout le monde. Но Бог говорит, что у тебя есть свои. Dieu dit, toi tu as les tiens. Интересно, представь себе, C'est intéressant. Бог, который лицеприятель. Vous savez, Dieu qui n'a pas de parti pris, И Он говорит, делайте всем добро, il dit но faites du bien à tout le monde. наипаче, то есть больше всего, Surtout, c'est-à-dire faites plus своим по вере. les tiens dans la foi. Интересно. C'est intéressant. Значит, мы можем также служить друг другу. C'est-à-dire que nous pouvons servir les uns et les autres. Я был очень рад, J'étais très content когда наша сестра Татьяна, она была в больнице, quand notre sœur Tatiana était à l'hôpital, и когда церковь организовалась. quand l'église s'est organisée. Знаете, честно, я настолько был рад. Vous savez, j'étais tellement content. Сестры там готовили пищу, тот пошел, она пошла туда, приготовила, отнесла. Другой там, они расписание, ты такой день, я такой день, кто детей возьмет, кто то. То есть, вот это сила церкви. Les sœurs se sont organisées à préparer la nourriture, qui devait s'occuper des enfants, qui devait apporter la nourriture, je confirme cela. C'est ça la force de l'église. Le переводчик добавил. Le traducteur a ajouté quelque chose. Один проповедник сказал, Un des prédicateurs avait dit, это Ульф Экман в свое время, он c'est говорил, Ulf Ekman a dit, одни из людей, которые точно пойдут в ад, он шутил, конечно. vraiment, il disait qu'une des personnes qui va aller en enfer, il était en train juste de faire la blague. Это переводчики. C'est les Они очень часто traducteurs. добавляют. Parce que souvent, ils ajoutent les choses.
kuchutir posta. Nasema unjele. En vérité, Eta karasho. c'est une bonne chose. Kada mwisi magari dudu kupadia rjat. Quand nous avons pu soutenir les uns les autres. Anani magari gatovit no. Et pour Doma, préparer. dieti bil na kormene. Mais la maison et les enfants étaient nourris. Zenti, dieti bil na kormene posa ya bil rat, patam shay inora uznaval, asho tam prinis likot. Et les enfants n'étaient pas juste nourris comme ça, parce que souvent j'appelais pour demander qu'est-ce qu'on a amené quand même. Buterbrod. Quoi, ils ont amené quoi, les Pasteur tani buterbrod. non, pas c'est pas les Tout seli e kastruli. Ici, c'est des marmites remplies. Tu es, zenti eta kak eta nimoji tibani radavat. Comment cela ne peut pas te réjouir? Eta mina sil na raduit. Ça m'a beaucoup réjoui. No yakatiska adno. Mais je veux dire une chose. No nie ujir nu jas nat, nu jas dat kuta balet shvita dilat. Quoi, il faut attendre que quelqu'un tombe malade pour faire cela. Vi panimeta chomre shidiot. Comprenez de quoi on parle? Что тебе мешает? Qu'est-ce qui t'empêche? Или мне мешает? Qui m'empêche? Видишь, что хорошее, купить, просто прийти, брать, я тебя благословляю, увидел, это мне понравилось, это благословляю. Voir quelque chose de bon, acheter, venir voir le frère, dit frère, j'ai vu quelque chose de bon, moi j'ai acheté pour toi, je Я te еще bénis. ничего не купил, конечно. Je n'ai encore rien acheté, bien sûr. Mais Он по вере при... il a reçu au travers de la foi. Вы понимаете? Vous comprenez? Допустим, ты Par что-то exemple. приготовил хорошее, вкусненькое. Tu as préparé quelque chose succulent. О, это вашей семье. Oh, ça c'est pour votre famille. Аминь, принимай. Amen. Reçois. Верой. Аминь. Reçois avec la foi. Поймите, Comprenez? я не говорю, что теперь сейчас будем с кастрюлями, я это не имею в виду. Je n'ai pas dit que maintenant on va se promener avec Des marmites. les marmites. Я это не имею в виду. Я не dis pas понимаете cela. смысл. То есть, почему J'ai l'idée. мы всегда должны реагировать? Voilà pourquoi nous devons toujours réagir. Почему? Pourquoi nous devons toujours réagir? Мы же можем опережать, мы же можем жить этой жизнью, не ждать, пока проблемы что дать. Просто вспомнил, приготовил, ну поделился там. Потому что Ольга там, Мартин, он еще не кушал наши биточки, там что-нибудь такое. Возьми, пусть попробует наши. Это чисто там, из Казахстана, там какие-то специальные блюда, там все. Покушайте. Почему бы и нет? Tu n'as pas besoin d'attendre qu'il y ait une situation pour bénir qui que ce soit. Tu peux dire, Olga ou bien Martin n'a pas encore mangé notre plat préféré au Kazakhstan. Tu achètes ou bien tu fais pour lui, tu le bénis avec ça. Вы Pourquoi понимаете, pas? Vous я comprenez? просто говорю. Je parle juste. Мартин, faut recevoir. Martin, надо принимать. Вы понимаете, о чем я говорю? Я не просто говорю, что мы сейчас теперь мысль. То есть, что Vous comprenez l'idée? служит, то есть, церковь L'Église служит верующим. sert les chrétiens Это когда мы входим в нужду друг другу. quand nous sommes au service des autres. Мы молимся друг за друга. Nous prions pour les uns Мы pour les autres. поддерживаем друг друга. Nous soutenons les uns les autres. Есть какие-то нужды, мы входим в эти нужды. Если могу помочь, помогу. S'il y a des besoins, on rentre. Si je peux aider, je peux aider. avec Нет les- конкретной нужды, я не знаю в этой нужде, но я могу просто такое побуждение, ну, взять и вот, это тебе. Et s'il y a pas un besoin, il y a un besoin que je connais pas, mais si je suis touché, je peux faire quelque chose pour toi. Je dis ça c'est pour toi. Вот Voilà. какие взаимоотношения должны быть. Comment, quelle relation on doit avoir. Это церковь. C'est l'Église. Это сила церкви. C'est la force de l'Église. Это раствор, который помогает всем кирпичам быть вместе. C'est le liquide qui permet à tous les briques d'être ensemble. Положи стену кирпичи на кирпичи без раствора, любой удар, он как его, ну, Si tu mets упадет, рухнет. Si tu mets les briques entre les briques sans mettre le ciment, si tu mets un coup là, ça va tomber. Что нам помогает оставаться вместе, как церковь? Qu'est-ce qui nous permet de demeurer ensemble comme Église? Взаимоотношения. C'est la relation que nous avons les uns les autres. Взаимоотношения. La relation que nous Есть avons les uns les autres. Слово Божие, Il y a la parole de Dieu, но также есть взаимоотношения, mais il y a aussi la relation que nous avons которые есть les uns les между autres. нами. Entre nous. Они нужны, Nous avons они besoin. важны. Elles sont importantes. Поэтому не, как сказать, я всегда говорю так, кирпич, который легче украсть, это кирпич, который находится в стене, кирпич, который валяется просто на стройплощадке. Je dis que la brique qu'on peut voler facilement, c'est pas la brique qui est au mur, mais c'est plutôt la brique qui se trouve là où on fait la construction. Потому что кирпич, который уже в растворе, в Parce стенке, que la brique qui est déjà au mur, qu'on a mis le ciment, даже если я возьму молоток, начну бить, чтобы je- его вытащить, ну, эти удары по сопромату, все, которые вокруг, чувствуют эти удары. et si je prends le marteau, je commence à taper dessus, toutes les briques qui sont tout autour vont sentir ce coup-là.
отреагируют. Ils vont И réagir. раствор тоже еще удерживает. То есть И- сложнее это сделать. Et le ciment les retient encore, ça sera beaucoup plus difficile. А à le если faire. кирпич просто находится здесь, возле стены, Mais si je vois une brique qui se trouve à она côté без du mur, раствора, но она здесь находится. même si elle est avec le ciment, mais elle est là, Не то, что красть. pas juste voler, Пнуть можно. je peux même taper ça de mon pied. И даже пройти на кирпич еще. Ou puis même, je peux marcher sur cette pierre. То есть дьявол может на нас пройти, просто пнуть нас, пройти под нами. Почему? Потому что мы просто так валяемся. Конечно, мы настроим площадки, но только мы не все. Bien sûr que le diable peut marcher sur nous comme il veut, parce que nous ne sommes pas au mur, mais nous sommes là dans l'air de jeu. Сила церкви. La force de l'Église, Служение друг другу во взаимоотношениях, которые есть между нами. c'est servir les uns les autres dans les relations que nous avons entre nous. Амин. Amen. И также De la même подготовка учеников. La préparation des disciples. То есть церковь одновременно мы готовим учеников, En même temps, l'Église forme les disciples, не просто верующие, pas juste les chrétiens которые веровали, qui ont donné leur vie au но Seigneur, которые решили стать учениками. Ученик – это тот, который открывается для учения, который обучаемый. on parle des chrétiens qui ont pris la décision d'apprendre. Un disciple, c'est celui qui est ouvert à l'éducation. C'est une personne qu'on peut apprendre quelque chose. Есть люди, Il y a des personnes, он не обучаемый. il n'est pas, Enseignable. il n'est pas enseignable. Просто потому, что его характер, он не принимает ничего. Parce que par rapport à son caractère, il ne reçoit absolument rien. Ученик Un – это disciple, человек, который обучаемый. c'est une personne qui est enseignable. Аминь. Amen. Итак, Et voilà. в следующий раз я тогда закончу. La Сегодня уже prochaine на это fois, остановлюсь. je vais compléter. Aujourd'hui, Опять je мы vais вспомнили arrêter. все, что нужно было, потому что J'ai была tout Пасха, fait многие вещи прошли. И в следующий раз я поговорю именно о служении Богу, потому что церковь также призвана служить Богу. J'ai tout fait le résumé pour qu'on puisse se rappeler de ce qu'on avait parlé avant, parce qu'il y avait la fête de Pâques. Mais la prochaine fois, nous allons continuer avec le thème « L'Église est appelée à servir le Seigneur ». Аминь. Amen. Аминь. Amen. Поэтому, святые Божьи люди, Voilà pourquoi les saints de Dieu, дорожите тем, что мы имеем. vous devez chérifier ce que nous avions. Дорожим тем, что мы имеем. Nous devons chérifier ce Мы que nous церковь, это avons. взаимоотношения. Nous sommes l'Église, ce sont des relations entre nous. Строить эти отношения. Nous devons construire ces relations. Молитесь друг за друга. Prier les uns pour les Ты autres. знаешь кого-то, просто дома, просто молись за него. Даже ему не говори, просто молись за него. Tu connais quelqu'un juste à la maison, prie pour lui, tu n'es pas obligé de lui dire que tu Укрепляй pries. его веру. Essaie de soutenir. Можешь renferme чем-то sa foi. послужить, послужи. Si tu peux servir avec quelque chose, sers. Будь ответом для кого-то другого. Sois une réponse pour une autre personne. Иисус на кресте. Jésus sur la croix, Я заканчиваю. je finis avec ça. Было 3 креста. Il y avait 3 croix. Я говорил об этом в прошлый раз. J'avais parlé de cela la fois Все passée. 3 были на крестах. Les 3 étaient sur les croix. Страдали одинаково. Всех как мучили одинаково. Les 3 avaient de mauvais traitements pareils. Возможно, ему чуть больше или как, но, по крайней мере, он тоже на кресте был. Но он, хотя на кресте, он продолжал служить тем, которые тоже на крестах находились. Bien que Jésus était sur la croix, il continuait à servir ceux également qui étaient sur la croix comme lui. Никогда не думай, что у меня самого нету, как я могу благословить. Ne pense jamais que moi-même je n'ai rien, comment je peux encore bénir quelqu'un. Или как, мне самому мало и так далее. Никогда так не Ou думай. bien moi-même j'en ai peu, comment je peux encore bénir. Non, ne pense pas comme ça. Имей другое мышление. Et une autre manière de réfléchir. Мышление того, кто является ответом для других. Il faut avoir la réflexion d'être la réponse d'une autre personne. Вспомните место Писания. Rappelez-vous de la parole de Dieu. Петр и Иоанн шли в час молитвы в храм. Pierre et Jean partaient à la prière, à l'heure de la prière. И там был человек, который сажали у дверей храма, просить милостины. Il y avait une personne qui était devant la porte du temple pour demander les aumônes. Этот человек, он увидел Петра и Иоанна. Et cette personne a vu Pierre et Jean. И он смотрел, надеясь что-то получить. Et les regardant, il s'attendait à recevoir quelque chose. У него не было денег. Lui, il n'avait pas l'argent. А Петр и Иоанн тоже ему говорят: Et Pierre et Jean lui disent,
Дорогой, вообще у нас с тобой одинаковая ситуация. И у нас тоже денег нет. Cher, nous avons la même situation et nous aussi, nous n'avons pas l'argent. Но Mais мы имеем что-то другое. nous avons quelque chose d'autre Мы можем тебе это дать. que nous pouvons te donner. Возможно, у меня с тобой одинаковые проблемы. Peut-être que toi et moi, nous avons les mêmes problèmes. Казалось бы так. Но у меня может быть что-то другое, которое я могу тебе послужить. Peut-être que j'ai quelque chose que je peux te servir avec. Он говорит, ты хочешь золото и серебра, а ищешь это. У меня тоже нету. Тоже, как и у тебя нету, как и у меня нету тоже. Tu veux l'or et l'argent, nous n'en avons pas. Comme tu n'en as pas, nous aussi, nous n'en avons Но pas. есть что-то другое. Mais j'ai quelque chose d'autre. Есть что-то другое. J'ai quelque chose d'autre Есть что-то другое, J'ai которое quelque я chose могу d'autre. тебе дать. que je peux te donner. У меня нету машины, чтобы помочь тебе переезжать. Je n'ai pas Я не знаю, de просто voiture pour t'aider à Déménager. déménager, Но я могу прийти, mais je peux venir поднимать эти коробки. pour soulever ces cartons. Вы понимаете, о чем я говорю? Comprenez de quoi je parle? Вы понимаете, о чем я говорю? То есть, у меня нет- я могу прийти, помочь упаковывать. Je peux venir t'aider à fermer tes cartons. Ты найдешь чем поделиться. Tu pourras trouver en toi quelque chose. Есть у тебя что-то, которое ты можешь кому-то благодарить. Обязательно есть. Tu as quelque chose que tu peux bénir les autres. Есть всегда. Tu as Ищи toujours это внутри тебя. recherche à l'intérieur de Amen. toi. Amen. Давайте встанем. Mettons-nous debout. Ну, извините, церковь как-то пошла в другую сторону. Excusez-moi, l'église, la prédication est partie dans une autre direction. Но я благодарен Богу, что мы должны быть послушны Духу Святому. Je remercie le Seigneur que nous Мы devons. должны эти стандарты всегда так не. Когда Бог говорит, ты должен идти, потому что это нужно. Nous devons être sensibles à l'Esprit Saint, nous ne devons pas rester avec nos standards. On Просто va, будем comment молиться nous conduire. сейчас. On va prier maintenant. Просто помолись за себя. Tu vas prier pour toi. Господь, я стою пред Тобой. Seigneur, je suis devant toi. Я хочу исполнить Твою волю. Je veux que ta volonté s'accomplisse. Не моя, Pas ma volonté, Твоя воля. ta volonté. Хочу быть каналом для спасения других людей. Je vais être le canal pour sauver les autres. Хочу быть ответом для других людей. Je veux être la réponse pour d'autres personnes. Аллилуйя, Господь, спасибо Тебе. Alléluia, Seigneur, merci. Благодарим Тебя, Господи Боже. Nous te remercions, Seigneur Dieu. Благодарим Тебя, Nous Иисус, te remercions, Jésus, за Твое присутствие, pour ta présence, за это Слово. pour cette parole. Господи Боже, мы благодарим Тебя. Seigneur Dieu, nous te remercions. Благодарим Тебя. Seigneur Dieu, nous te remercions. Господи Боже, мы благодарим Тебя. Seigneur Dieu, nous te remercions. О, спасибо Тебе, Господь. Oh, merci, Seigneur. Спасибо Тебе, Иисус. Merci, Jésus. Спасибо Тебе, Царь царей. Merci, le roi des rois. Помоги нам, Господи Боже, Aide-nous, Seigneur Dieu, не иметь, Боже, двойную жизнь. de ne pas avoir une vie double. Господь, помоги нам Seigneur, aide-nous. быть теми, которыми говорим, что мы есть. Aide des personnes pour lesquelles nous dites que nous sommes. Помоги нам, Господи Боже, Aide-nous, Seigneur Dieu, чтобы мы на самом деле que nous soyons en réalité, были теми, через которые soyons des personnes au travers desquelles ты принесешь спасение в этот мир. tu vas amener le salut dans ce monde. Через которые, Боже, ты дашь ответ другим людям. Au travers duquel tu donneras la réponse à d'autres personnes. Благодарим Тебя. Nous te remercions. Наполняй нас своим Духом, Господи Боже. Remplis-nous de ton Esprit, Seigneur Dieu. Наполняй нас Духом Святым. Remplis-nous de l'Esprit Saint. Наполняй нашу жизнь. Remplis notre vie. Наполняй наши сердца. Remplis nos cœurs. Наполняй нас собою, Господи Боже. Remplis-nous de toi-même. Помоги нам, как церковь, Боже, быть семьей. Aide-nous comme Église à être une Помоги нам, Боже, как церковь, Боже, быть сплоченными, быть вместе. Aide-nous comme Église à être ensemble soudés. Помоги нам, Господь Бог, Aide-nous, Seigneur Dieu, восполнять нужды друг друга. d'accomplir ou bien de répondre aux besoins des uns des autres. Помоги нам, Господи Боже, Aide-nous, Seigneur Dieu, восполнять нужды наших братьев, наших сестер. de répondre aux besoins de nos frères et de nos sœurs. Помоги нам Aide-nous. быть ответом для этого мира. Être la réponse de ce monde. Славим Твое имя, Господь. Nous élevons ton nom. Благодарим Тебя. Nous te remercions. Аллилуйя. Alléluia. Во имя Иисуса Христа. Au nom de Jésus-Christ. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Дорогая церковь, Бог любит тебя, Он любит нас. Chère Église, Я le Seigneur t'aime, il m'aime. глубоко убежден, что это слово нам было нужно для нас сегодня. Je suis Потому что я его profondément не готовил именно convaincu. так. У меня есть другой профиль вообще совсем. Но я просто убежден, что... Потому что я временами пытался уходить, но я опять возвращался. Я чувствую, когда
Bog ne возвращает к тому же тем, я пытаюсь уйти, но я просто, я верю, что это будет нужно. Поэтому не пренебрегай этим. Если ты что-то сегодня услышал, которое тебя сильно касается, которое ты знаешь, что мое, тогда тебе нужно какое-то решение принять по отношению к этому. Je suis convaincu que cette parole d'aujourd'hui, c'est le Seigneur qui nous a conduits parce que je voulais partir de là, mais le Seigneur me ramenait. Je suis convaincu que c'est pour nous. Si tu as entendu, il y a quelque chose qui t'a interpellé, tu dois comprendre et prendre cela pour changer quelque chose. Amen. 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 Свой путь мне яви. И пусть истинный свет ведет меня во все. Бог, Он и так об этом знал, но вы уверовали.